Многие из этих школьников изучают науку садоводства уже не один десяток лет в качестве итоговых оценок «Богатый урожай». Но, несмотря на это, каждую неделю они продолжают получать новые знания. На очередной бесплатной лекции в рамках школы садовода собралось порядка 300 слушателей. Италия Я уже не полезная. первые курсы хожу, вот вроде бы восьмой десяток, а все равно хочется знать еще. И вот нам дали еще такие книжки. И книжки очень хорошие дали, много полезного. 400 как советов детскому огороднику. Урок в школе садоводов начался в этот день сюрприза. Поприветствовать учеников из Москвы приехал депутат Государственной думы Олег Валенчук то, что мы преподаем, поднимаем лучших специалистов, лучших агрономов, лучших знатоков в новациях нашего сельского хозяйства. Садоводам очень важно узнать о новых формах, новых методах, какие-то семена оригинальных цветов, оригинальных кустов. Все это здесь у нас преподается, и все это для садоводов настоящий праздник. Поднимать волнующие садоводов проблемы, привлекая к ним внимание глав регионов, депутат начал два года назад, когда возглавил общественную организацию «Союз садоводов России». Как признаются сами садоводы, за это время многое в их жизни изменилось в лучшую сторону. Это вообще очень здорово, особенно вот и дороги, и все это он поднял. Это, по-моему, важно очень. Вот у нас председатель очень довольна, что легче стало работать не в глухую стену хоть стучишься. Ученые нужны такие? Спасибо вам огромное, потому что мы стараемся и считаем, что это очень важно обмениваться мнением, обмениваться опытом. И, конечно же, когда мы все вместе, тогда нам легче преодолевать любые трудности. Правильно? Спасибо вам огромное. И это вам спасибо за ваш труд, а это один из вас, ведь вы меня делегировали для того, чтобы я на уровне страны представлял интересы садоводов. В ходе общения садоводы поделились с депутатом новыми проблемами. В том числе отмены с 20 января электрички до станции Болезино, где у многих находятся сады. Также собравшиеся выразили желание поучаствовать в уже дающем результате пилотном проекте Союза садоводов и полиции. Этот проект направлен на то, чтобы благодаря регулярным рейдам свести к минимуму случаи краж в товариществах. Также Олег Валенчук пообещал, что в этом году продолжится обширная программа по ремонту дорог, ведущих к садовым участкам. А пока до нового сезона еще далеко, свою работу продолжит школа садоводов. Помимо занятий в которой параллельно проводятся занятия и с председателями товариществ.